Всем привет! Вчера был на засидке ночью на зайца, вот на этом заброшенном свинокомплексе. Одного зайца добыл, второго ранил. Кровь немного была, посветил фонариком ночью. Вот. Но ночью не стал за ним ходить, видно, что сразу не упал. Но побежал как-то слабовато. Вот сегодня взял собак, лыжи, ружье и попробуем его добрать. А что из этого получится, посмотрим. Пошли поискать. Опа. Замыкаем машину и вперед на винные склада. Ветер сегодня южный, такой приличный. Стрелять буду единичкой рекордовской в контейнере. Оба ствола. Ружье ИШ-58, 16 калибр. Что, одеваем лыжи и вперед. Опа! Погнали! Вот этот заяц с кровью. Кровь есть немного. Пошел с кровью. Пойду тропить его. Вот Тайфун пошел по следу подранка. Прыжки небольшие. Периодически кровь брызгает. Надеется, что далеко он не ушел. Где-нибудь лег поблизости. Вот кровь. Вот кровь. Да неплохими шматочками летит. Иди сюда, иди ко мне, на, Тайфун. Ай, Тайфуша, ай, Тайфуша, да, да, Буря, иди сюда, Буря, ай, ты мой хороший, Буря, иди сюда, иди ко мне, иди. Вот поймал Тайфушу, сейчас пущу его по следу. Да, Тайфун, где лазил? Сейчас пойдем, сейчас. Не при, сейчас пущу, сейчас. Продолжаем охоту за подранком. Вот, веду по следу Тайфушу, чтобы раньше времени он не ушел, да, Тайфун? Да? Вот заяц, вот кровь. Вот, кровь. Заяц пошел в эту посадку. Сейчас будем его поднимать и гонять, да? Все, погнали. Вон заяц пошел по посадке. Тайфуша. Тут. О, заяц выскочил. Эх, собаки. Так, ну это выскочил заяц не раненый. У нас он там
там он впереди раненый. Пересек на эту посадку. Видать, тяжко ему. Не очень. Резвый. Вон пошел. Значит, пока ситуация такова. Заяц раненый. Стрелял по нему 4 раза пока, но все далеко. Передняя нога у него перебита. И он шел вон там по бровке. Потихонечку останавливался, сидел и в эту сторону пошел. Сейчас меня вызывали на работу. Прошло где-то минут 20 после того, как я стрелял. Вот не знаю, сейчас будем искать. Там метет поземка. Но может быть кровь с него все-таки идет. Или не идет, но искать надо. Пытаться найти, добирать. Потому что очень плохо он идет. Вот. Где-то он должен недалеко прилечь. Спускаю собак. Заяц выскочил. Встал на задний. Вон он смотрит. Есть. Вон он, тайфун. Тайфун. Тут. Тайфун. Тайфун, вот. Тайфун, во. Что за проклятие, а? Чуть-чуть я не угадал, где он ляжет. Во. Тут. Вот вся лунка в крови, Лёшка лежал наверху, чтобы все видеть. Вон заяц выскочил на асфальт, сел на задние лапы и смотрит. Вышел на дорогу.
гончие идут по следу раненого зайца. У зайца перебита передняя нога и задняя нога. Заяц идет. От собак буквально. Ага, на глаз пошли. На глаз пошли собаки. Надо добирать. Так. Все. Отбегался. Сколько можно за тобой ходить? А вот такая великолепная погодка у нас. Вот так. Добрали подранка. Собаки шли на глаз. Крупный заяц, белый весь, старый. Вот. Тайфун, вот он, да, Аля, Аля, иди сюда, отда. Тайфун, вот, вот он, вот. Тайфун молодец. Вот так вот. Такая чудесная погодка. Буран. А мы берем зайцев. Вот так. Тайфун, на! Тайфун, на! Тайфун, на! Ай! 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 Вот и добрали подранка в такую погоду, в пургу. Долго у нас с собаками водил. Почти весь день. Много раз у него стрелял, но все время далеко, на пределе выстрела был. Но все-таки мы его добрали. Собачки сработали под конец. Выдавили его с сада, перебил ему заднюю ногу и переднюю. И потом уже собаки практически его догнали. Он выскочил на меня. Приехал домой, снимаю дома. Потому что в поле за хутором невозможно снимать. Сильный ветер, ничего не слышно. Забивает весь звук. Вот такие дела. Собачки наши
Вот они, наши собачки. Вот они, хорошие. Наши собачки. Сиди, Тайфун, сиди. Приехали домой наши собачки, да. Тайфуша, молодец, сработал хорошо сегодня. Так, сиди, сейчас я вас привяжу. Так что вот такая вот получилась охота. Трудовая. Ноги гудят. Лицо горит от ветра. Но тем не менее результат есть. Подранок приехал домой. Так что всем ни пуха ни пера, удачных охот. Пока.